Только послушайте, как они сопят все вместе. Кто-то храпит, кто-то сопит. Че, бой, спалил меня, да? Вот пищевный. Спи, спи. Это наш малыш. Свободный парень. Вот так, это девочка наша, да? А нет, вот малыш. Это девочка, получается. Вот он лежит, спрятался. Да, вот они. Оба свободные. Это получается малыш. Это милашка. Спите, спите, это не мама ваша.